Сегодня в гости мы отправляемся в лор-клинику к врачу-оториноларингологу Нине Петровне Рябовой. Она ответит на ваши вопросы, дорогие друзья, которые вы оставили на форуме в течение этой недели. Здравствуйте, Нина Петровна. Итак, первый вопрос задает телезрительница. У нее дочка, 4 года, заболела ОРВИ. И вот буквально несколько дней назад появилась осиплость голоса. Насколько это страшно, чем это чревато, что делать? Начнем с того, что осиплость голоса – это нарушение функционирования голосовых складок в полном объеме. Чаще всего у детей осиплость голоса возникает именно на фоне ОРВИ, ОРЗ. Осиплость голоса, которая возникает на фоне ОРВИ, может усугубиться тем, что может появиться удушье, то есть нарушение дыхания. Осиплость голоса – это опасно осложнениями, в частности, ложным хрупом. Поэтому родителям необходимо обратиться к специалисту. Еще один вопрос. Телезрительница интересуется. Ее муж храпит. Храпит не сильно, в общем-то, не мешает. Но она где-то прочитала, что храп – это опасно, даже для жизни. Насколько это правда? Причины возникновения храпа могут быть как анатомические, то есть здесь патология верхних дыхательных путей, искривление перегородки носа, узость носовых ходов, возмоторный ринит, гипертрофия небных миндалин, гипертрофия мягкого неба, гипертрофия мягкого язычка. И могут быть функциональные нарушения способствовать. Это алкоголь, курение. Часто храпящие люди имеют повышенную массу тела, то есть страдают ожирением. У храпящих людей повышается артериальное давление. Причем от истинной гипертонии отличается повышение артериального давления тем, что давление повышается утром у храпящих, а днем и вечером оно становится нормальным. Современные методы лечения позволяют пациенту в ближайшие сроки приступить к выполнению своих функциональных обязанностей. В настоящее время распространен такой метод лечения, как радиоволновая коагуляция, которая проводится под местной анестезией, в амбулаторных условиях, бескровно. Хотите свободно дышать носом? Устали от боли в горле? Мечтаете полноценно слышать? Ваш храп всем надоел? В кратчайшие сроки и без госпитализации мы поможем вам. Современное немецкое и американское оборудование, врачи высшей категории и кандидаты медицинских наук. Частная лор-клиника Ленинская, 196, 271-01-89. Нововокзальный тупик, 10, 274-42-87.